Болби, большой мороз. И в чем оплошности судьба, но кончик хвостика лисица замочила, и ко льду он примерз. Беда невелика, легко его отправить. Рвануться только посильней и волоском хотя десятка два оставить. Но как испортить хвост? Чувство такой пушистый, раскидистый, золотистый. Нет, лучше подождать. А вось и он тебе придет, как хвост от Болби отдать. Вот ждет, пождет, а хвост лишь боли примерзает. Глядит и тень светает. Народ шевелится, и слышны голоса. Тут беда моя лиса, туда-сюда метаться. Но лишь от Болби не может